Нет, сегодня не классические синнабоны. Не хочу вам показывать тот самый известный рецепт, который наверняка вы уже смотрели. Да, это булочки, тоже с корицей. Захотелось именно такую выпечку. Но тесто, из которого мы их приготовим, универсальное. Можно сделать булочки совершенно другой формы или вовсе из этого теста налепить пирожков, к примеру, с яблоками. Точно останетесь довольны. Дрожжевое пуховое тесто без яиц. Легкий рецепт и всегда удачный. Обо всем по порядку, давайте же скорее начнем. Тесто буду готовить на основе теплого молока. Понадобится 250 мл. Молоко заранее подогреваем до температуры 38-40 градусов. Для жирности вкуса буду добавлять 130 граммов жирных сливок, жирность которых 18%. Если нету под рукой сливок, берите сметану, 20% как раз подойдет. Немного перемешиваем, чтобы сливки разошлись. И в эту теплую среду добавляем 4 столовых ложки муки из общего количества. Также добавляем сахар, здесь 50 грамм, но для аромата еще добавляю вместе с сахаром ванильный сахар. У меня, кстати, ванильный сахар в виде пудры. Соли буду добавлять немного, пол чайной ложки, это 4 грамма. Если, к примеру, это будут пирожки, то соли можно сыпать целую ложку чайную. Теперь все это нужно размешать. Остаются комочки, не страшно. Добавляем еще муку, также 4 столовые ложки. И уже вместе с этой порцией добавляем дрожжи сухие. Их понадобится 7 грамм из пачки, в которой 10, рассчитанных на килограмм муки. Более подробно про выбор дрожжей я распишу под видео, обязательно посмотрите. На этом этапе необходимо хорошо перемешать дрожжи с еще жидким тестом. Теперь добавляем еще муку. С этой частью муки будем добавлять растительное масло 40 мл и масло растопленное сливочное, также 40 мл. Растительное масло не позволит выпечке после остывания быть слишком плотной, ну а сливочное даст дополнительно вкус и тот самый аромат домашней выпечки. Тесто постепенно у нас становится более густым. Остатки муки вводим постепенно. Главное добиться не липкого теста, которое не будет приставать к рукам, к столу. Если мука лишняя, убирайте. В мое тесто ушло ровно 600 граммов муки, и посмотрите, какое оно должно получиться. Совершенно не липкое к рукам, не прилипает к столу. Пока еще не однородное, но отлично держит форму, при этом мягкое. Подбрасываем тесто и ударяем о стол примерно 10-20 раз. Если сделаете больше, будет только лучше. Таким образом мы развиваем клейковину. Тесто у нас получится более пористое и воздушное. Поэтому не бойтесь так поступать. Миску смазывать маслом не нужно. Просто тесто округляем, накрываем пищевой пленкой и убираем в теплое место для брожения на 1-1,5 часа. Все зависит от температуры, при которой будет стоять тесто. Но пока займемся сахаром и корицей. То, что нам понадобится для прослойки теста. Корицы не жалейте. На 150 граммов сахара беру целых 25 грамм. Необходимо все перемешать очень тщательно. Ну и тем временем тесто у нас поднялось больше, чем в 2 раза. Взгляните, какое оно получилось пышное, пористое. И как видите, оно по-прежнему сохраняет мягкость и не липнет к рукам. Да, краям миски немного пристало, но при этом на руках ничего не остается. Отлично. Присыпаем хорошо стол мукой. Раздавливаем тесто сначала пальцами, немного растягивая. Но затем берем скалку и начинаем раскатывать в разные стороны, заранее делая прямоугольник, стараясь углы не округлять. Тесто хорошо тянется, но при раскатке советую все-таки подсыпать немного муку, чтобы было удобнее раскатывать само тесто и не получалось складок.
Полученный прямоугольник изначально будем смазывать сливочным маслом, размягченным или растопленным. Не забываем от края от одного отступить примерно 2 см. На все тесто у меня ушло 60 граммов масла. Размягченное масло, конечно же, лучше. Оно не будет так сильно вытекать, и сахар с корицей к нему приклеится лучше. Теперь густо, равномерно засыпаем все смазанное маслом тесто сахаром и корицей. Благодаря такой прослойке булочки у нас будут сладкими, действительно сладкими, а не просто слегка подслащенными. Но такое количество корицы никого не оставит равнодушным. Сахар и корицу можно даже слегка прижать, и затем аккуратно начнем сворачивать все тесто в рулет к тому месту, где мы оставили тесто без смазывания и без корицы. При сворачивании тесто не нужно слишком натягивать, сворачиваем свободно, иначе при расстойке у вас ничего хорошего не получится. Кстати, эти 2 см свободного теста можно смазать обычной водой, тогда шов лучше склеится. Теперь рулет будем делить. Делим сначала пополам, потом каждую половину делим еще пополам, получается 4 части. И каждую 4-ю часть разрезаем на 3. В итоге у нас получится 12 булочек. Берите нож острый, чтобы не нарушить все слои. Взгляните, уже получаются очень красивые булочки с корицей. Такие завитушки. Укладываем их прямо срезом на пергамент. Кстати, для выпечки я всегда использую пергамент силиконизированный. Это всегда указано на упаковке. Обычно пишут, не требует смазывания. К такому пергаменту выпечка не прилипает. Также есть обычный пергамент, который необходимо смазывать маслом. Обращайте, пожалуйста, внимание. Готовые булочки я слегка еще придавливаю, затем накрываю и оставляю на 30 минут минимум для того, чтобы они хорошо увеличились в объеме. Если булочки плохо поднимаются, то они потом не получатся такими воздушными. Да и в духовке все тесто может потрескаться и будет не очень красиво. Все дрожжевое тесто должно обязательно подняться перед тем, как его будете запекать. Для красивой румяной корочки смазываю вверх еще немного сливочным маслом и отправляю сразу в горячую духовку. Температура выпечки 180 градусов. Время выпечки 30 минут. Нагрев вверх и низ. Аромат на весь дом. Булочки готовы. Посмотрите, какие они стали воздушные. Насколько увеличились в объеме. Да, хвостики у некоторых немного раскрылись, но это ничуть не испортило их внешний вид. Как я говорила, это не классические синнабоны, поэтому использовать крем в данном случае не буду. Но если вы захотите, то я думаю, не составит никакого труда смешать несколько ингредиентов. Можно булочки полить просто сгущенкой, можно смазать, допустим, сливками, а можно оставить и так, как сделаю я. Конечно, по-хорошему булочкам надо полностью дать остыть, но кто бы дождался. Будем пробовать прямо сейчас. Выглядят они очень аппетитно, очень воздушно, несмотря на то, что тесто было тонко раскатано и смазано при этом маслом, сахаром. Тесто увеличилось хорошо в объеме. Осталось пористым, легким. Думаю, вы сами все видите. Как и любую выпечку, синнабоны советую после остывания хранить в пакете. Если не съедите сразу, лучше заморозьте. В том и другом случае, перед подачей советую их разогреть на горячей сковороде, либо в микроволновке несколько минут. Будут как свежие. Обязательно приготовьте и возьмите это тесто себе на заметку.